То витратимо ми кошти на встановлення меж об'єкта ПЗФ. Що ми на це заробимо? Нічого у захисників Жихарівського лісу з'явилося більше оптимізму на збереження соснового бору, який входить до смарагдової мережі Європи як територія особливо природоохоронного значення у межах Харкова. Почему я вы здесь? здесь? Потому что это наш карьер. Где Мы ваш карьер? Бра, вот здесь. Где? Вот, ну, вот здесь. Да. Я могу Это, подойдите. Подойдите. это я не война. Движение с фондом распоряжается, но ну, областная администрация или сейчас военная администрация. Фактически она должна давать была на заключение сервитута. Да, она. И да. она должна была подавать какие-то протестные дел, дела действия или обращаться в суд видя незаконное отчуждение земли, нерета начальник управления сидел на этом аппаратном собрании, молчал. Поговорка. Да. В лесе на да. каждом сучку червонец висит. И... Мы тратим на установление меш объекта ПЗФ. Что мы на це можем Ничего. Мы сходим військовой администрации департамента экологии нерета. Он подписал много, много документов. Он распорядок этого леса потому что не лето в списке коррупционеров, а официально. А я вам скажу, что если педофила взять в детский садик воспитателя, он педофилом не останется. Хожу, собираю грибы, а сейчас ситуация какая-то идет, вырубка леса. Непонятно, кто этим стоит, кто за этим стоит, кто, чья это вообще... Провокация или что это происходит? Посмотрите, что происходит вообще в нашем лесу. Это был хороший лес, и что с него стало, непонятно. Но прокуратура должна выполнить свои обязательства и, ну, возместить избытки государству. Здесь на миллиарды избытки нанесено государству. И вот, мы идут в рублями, Да, если предыдущими руками. Да, пять гектаров уже... топили. Приемство были Для нас не до конца ясно принцип, да, почему им чтобы а, возрастом 80 лет нужно защищать а, таким образом. Потому что если этого не сделать, эти дубы через пару лет в Европу уедут досками. Жихаряни, харьковяни из других районов города в другую собираются тут, чтобы сказать «не» вырубьте лесу и расширению карьеру для выработки песку то витратимо ми кошти на установление меж об'єкта ПЗР. Що ми на це заработаем? Ничего. Нічого.